Россия начиналась не с меча, и стрелами звенящие бои лишь прерывали труд ее всегдашний. Недаром конь могучего Ильи оседлан был хозяин на паше. В руках ее весел от труда по добродушию, иногда не сразу возмездие вздывалось. Это да, но жажды крови не было ни разу. И если верх одерживали орды, прости, Россия, беды сыновей. Но если б не усобицы князей, то как же ж ордам дали бы по мордам? Но только подлость радовалась зря. С богатырем недолговечны шутки. Да, можно обмануть богатыря, но победить вот это уже дудки. И если мы, тевтонцы и Батыя, нашли конец на родине моей, то нынешняя гордая Россия еще прекрасней стала и сильней. Ведь это, скажем, как-то же смешно. Ну, скажем, биться с солнцем или луной, тому порукой озеро Чудское, река Непрядва и Бородина. И в схватке с самой лютой войной она и ад сумела превозмочь. Тому порукой города героев в огнях салюта праздничную ночь. Еще и тем сильна моя страна, что никого нигде не унижала. Ведь доброта сильнее, чем война, и бескорыстие действеннее жало. Встает заря, светла и горяча, и будет так вовеки нерушимо. Россия начиналась не с меча, и потому она непобедима.